В жизни каждого у нас бывают моменты, когда нам нужна помощь. Особой же поддержки и внимания требуют это люди пожилого возраста и инвалиды. Именно для этой категории населения хочу обратить ваше внимание, что работает у нас уже с 90-го года, в принципе, на территории города территориальный центр социального обслуживания населения. Территориальный центр это он является государственным учреждением деятельность которого направлена на организацию комплексного социального обслуживания граждан, находящихся в трудной жизненной ситуации. Как в Украине, так и у нас в нашем городе продолжается, конечно, старение населения. Поэтому люди пожилого возраста в будущем станут основной группой получателей социальных услуг. В последние годы рынок социальных услуг, представляемый государством своим гражданам, действительно претерпел существенные изменения. Расскажу вкратце о создании нашего территориального центра. Начиная с 90-го года при социальном обеспечении отделения города существовало отделение социальной защиты на дому. С 1995 -го года по решению городского совета народных депутатов был создан территориальный центр социального обслуживания населения. На то время в 1995 году работало отделение социальной помощи на дому и отделение натуральной денежной помощи. Начиная с 2001 года на базе территориального центра было создано третье отделение социально-бытовой адаптации. И с 2001 года мы являемся официально коммунальной установкой территориального центра социального обслуживания населения. На сегодняшний день при территориальном центре работают у нас три отделения – Значит, первое отделение социальной помощи на дому, отделение социальной бытовой адаптации и отделение организации предоставления адресной натуральной помощи. Самое главное наше отделение, которое было создано первоначально при создании центра это отделение социальной помощи на дому. На сегодняшний день на учете в этом отделении состоит 183 граждана, людей, которые нуждаются в помощи, конкретно к ним приходят социальные работники на дому. И их обслуживают. С 2011 года созданы такие же участки у нас в ПГТ Сергеевка, обслуживается 12 человек, и в поселке Затока создан также новый участок, где работают социальные работники. Значит, В эти отделения берутся люди на, бесплатном, на бесплатных основаниях при условии, если он пенсионер, инвалид, значит, проживает один у него нет родственников, а если есть у него родственники, дети, внуки, значит, но ну, они являются нетрудоспособными. Значит, эта категория у нас обслуживается бесплатно. При отделении социальной помощи на дому также работают у нас и отделения по платным услугам. Значит, вы можете с нами заключить договор, и мы можем оказывать помощь на дому на платных основаниях. Значит, в час такая услуга стоит 17 гривен 56 копеек. Значит, могут обратиться как и дети, так и внуки для своих, ну, как говорится, родственников, которые нуждаются в обслуживании. Основные какие, значит, услуги оказывает это отделение? Это покупка и доставка продуктов питания, медикаменты, влажная уборка жилья, помощь в приготовлении пищи, оформление субсидий, Консультации по разным жизненным вопросам, психологическая помощь, оформление льгот, оплата коммунальных услуг, чтение художественной и другой литературы. Отделение, оно не только, как говорится, оказывает конкретно людям помощь, но оно еще занимается выявлением одиноких граждан города, обследует их материальные бытовые условия проживания по сигналам как самих граждан, 61 и, как говорится, дать нам информацию, что человек, такой-то гражданин, находится сейчас в очень трудных условиях, одинокий и нуждается в помощи. По сигналу, телефонному звонку граждан, по информации управления труда, медицинских учреждений, гражданских организаций, значит, мы сразу на все сигналы, значит, уделяем внимание, выходим вот делаем акты обследования. За 2012-2013 год этим отделением проведено свыше 705 обследований. На граждан, которые принимаются на обслуживание в это отделение, оформляется личное дело. Значит, становимся на втором отделении. Отделение организации предоставления адресной натуральной помощи. Это отделение создано при территориальном центре для нуждающихся малообеспеченных, которые как, здесь имеет значение, не признак одиночества. Люди могут быть престарелые, инвалиды, даже кто пришел с мест лишения свободы, люди, которые находятся в данном моменте в трудных каких таких ситуациях, не работают. И еще пока инвалидность не получили, в течение четырех месяцев мы имеем право взять их на учет и выделить какие-то Услуги определить им, но при условии одном, что все прописанные в, значит, в этом жилом помещении, которое они нам предоставят справку, совокупный доход не должен превышать полторы прожиточных минимума. Если трудоспособные граждане будут прописывать, там немножко прожиточный будет другой. Где-то в среднем составляет 1000 на сегодняшний день, 1341 гривна прожиточный минимум на семью. Значит, если не превышает деление, это предоставляет какие услуги. Значит, мы предоставляем горячие обеды. На ну, горячие обеды в 2013 году было уже предоставлено 60 человек на сумму свыше 20 тысяч. Выделяем хлеб малообеспеченным. 157 человек получили у нас хлебобулочные изделия на сумму 4728 гривен. И услуги бани. Значит, у нас заключен договор с баней. В бане мы предоставляем услуги именно в осенне-зимний период. С октября месяца мы представляем на координационный совет список нуждающихся. И с октября месяца будем выдавать талоны в баню. Значит, хочется отметить именно такие инновационные проекты, которые введены у нас новые услуги с конца 2011 начала 2012-2013 году. При этом отделении работает у нас мультидисциплинарная команда. Это новшество предложения Министерства труда по значит, оказанию значит, людям, непосредственно состоящих у нас на учете подопечные, значит, приказом по терцентру оговаривается, кто конкретно занимается этой командой, кто туда входит в состав. Как правило, в эту команду входят социальные работники, непосредственно обслуживающие этого подопечного, наш завхоз и водитель. Выезжают они на место, значит, если там случилась какая-то проблема в жилищных условиях, там электропроводка, значит, мелкий ремонт мы оказывали, привоз газового баллона. Не хочется, конечно, говорить по распилке дров, но мы тоже этим занимаемся, просто у нас как бы нет инвентаря э, пока еще на сегодняшний день. Но мы оказываем, именно мультикоманда оказывает мелкие какие-то социальные услуги по звонку. Ну, а вот на сегодняшний день у нас уже составлено 11 актов выполненных работ, и услуг мультикоманды предоставлено 27. При отделении натуральной помощи на дому, у нас работает также пункт проката, который предоставляет на прокат пользоваться Вами реабилитации, инвалидными колясками, ходунками, тросточками, костылями. Если на сегодняшний день по инициативе президента управления труда и соцзащиты обязаны предоставить весь этот инвентарь только инвалидам, то мы можем предоставить не только инвалидам, на прокат, но ну, людям нуждающимся, просто кто является пенсионером по возрасту, или кто конкретно нуждается. Когда, как говорится, надо до 10 лет, они возвращают нам этот инвентарь, мы распределяем другим подопечным. На сегодняшний день, на этот год, мы 51 подопечным предоставили инвентарь, имеющий у нас на балансе, в пути проката. Этим отделением также у нас выделяются пайки при условии финансирования и благотворительности в городе. Как говорится, в 2013 году пока только 25 гражданам на сегодняшний день предоставлены были на сумму 2000 гривен. Конечно, это небольшой показатель, но у непохилого пожилого человека 1 октября мы планируем выделить также пайки в количестве 25. Значит, в начале этого года, 2013 года, мы заключили договора о благотворительности. И хочется сказать, что действительно очень пользуются услугами у нас. Мы выделяем талончики для парикмахерской. Значит, есть у нас договор по ремонту обуви, значит, с выдаем и по ремонту одежды. Если кому-то необходимо, наши подопечные могут обращаться, мы можем выделить талончики такие, для, как говорится, чтобы им оказали мелкие услуги. Значит, с 1 сентября 2013 года, как бы мы уже проинформировали и в газетах, значит, у нас вводится новая социальная услуга в связи с приобретением стиральной машинки. Это стирка белья. Значит, у нас будет э, при отделе организации натуральной помощи на дому. Эта услуга под, представляется подопечным как платно, так и бесплатно. Значит, бесплатно мы планируем положение, говорили, только для категории наших подопечных, кто является инвалидом отечественной, участники боевых действий и жены, э, которые мужья убили, умерли на фронте. У нас есть обслуживающих, Мы постараемся их, как говорится, услугу эту предоставить бесплатно. Всем остальным мы предлагаем наши условия. Значит, до 6 килограмм стоимость белья, значит, постирать 28 гривен 80 копеек. Это я имею в виду, касается только пенсионеров города. Значит, я думаю, что эта услуга должна быть востребована. Значит, хотелось бы сказать, что именно этим отделением Проводится инициативная работа по обращению в предприятия нашего города в оказании благотворительности людям, именно малоимущим. И, как говорится, пользуясь случаем, мне хотелось, конечно, поблагодарить такие организации, которые всегда откликаются на наши просьбы. Это прежде всего, конечно, Белстал, она нам оказала, свыше благотворительность на сумму свыше 5200 гривен. Значит, Исток нам оказывает частичную помощь. Оказал нам помощь частное предприятие Аль-Махмуд, а вы в два раза на сумму полторы тысячи одежды предоставил, кстати, новую не гуманитарную. Скиф нам выделил урны для мусора. И частное предприятие огородников нам купил пылесос. Мы, конечно, мы очень благодарны. В этом году, вот также в июне месяце, была впервые оказана услуга наша подопечная по согласованию с директорами БАС «Горный Орел» это Григорян Артур Александрович, и Черноморские зори Калистратова Галина Лавровна. Мы очень благодарны, значит, всего отдохнуло. У нас более 32 человек, это было в течение месяца, с трехразовым питанием, проживанием. Люди остались очень довольны. Мы тоже очень благодарны. Значит, третье отделение. У нас существует отделение с 2001 года, это отделение социальной трудовой адаптации. Это отделение как бы для более э, молодых э, пенсионеров, которые только что вышли на пенсию, оказались в такой ситуации, э, может быть, необходимо, которые находиться в кругу своих знакомых, э, куда-то еще притворить свои возможности, э, какие-то и желания быть в гуще событий. Отделение, оно работает у нас на сегодняшний день, состоит там 962 человека, которые желают оказаться, э, чтобы мы оказали какие-то услуги. На сегодняшний день более 520 мы уже оказали услуг в отделении социальной бытовой адаптации. Здесь имеет значение не совокупный доход, не размер пенсии, ни с кем они не проживают, а просто самое главное – это желание людей, быть активными, и участвовать, как говорится, в общественной жизни города. Поэтому мы вас всех приглашаем, как говорится, посетить наше отделение. как допустим, каждую пятницу, вот с, 20, с этой пятницы, с 20 числа, при отделении значит, у нас ведет прием врач с полдевятого до одиннадцати после голосования в здравоохранении. Значит, она приходит, принимает подопечных, определяет им, значит, кто может направить на сдачу каких-то анализов, а также для того, чтобы мы можем указать в плане профилактического лечения у нас существует оздоровительный комплекс «Шанс» на месте, получить лечение у нас, но уже профилактического плана. Значит, в пятницу с 20 -го числа, нет, с 19-го, 19 да, значит, с 20-го, значит, с 8 до 10 будет у нас принимать, мы возобновляем услуги юриста. Мы заключили договор о благотворительности, это тоже услуга очень в городе востребована, какой-то период в городе у нас в этом плане не могли решить вопрос. Сейчас мы заключили, приглашаем вас. Значит, юридические консультации будут бесплатные, но это будут консультации. Как говорится, дальнейшее представление в судах мы не имеем права, но консультативные пожалуйста, пенсионные вопросы, жилищные и прочее, приходите, вас будет принимать адвокат, юрист, месте терцентра. И по пятницам принимает директор центра с 8 до часу. Мы как бы так все скомпоновали, чтобы вы пришли в пятницу и могли получить полностью комплекс, как говорится, внимание. С 8 до часа принимает директор терцентра, и вы можете задать все вас интересующие вопросы конкретно всем специалистам. Значит, если врач, вы посетили врача, или вы можете принести направление от врача, или пообщавшись с врачом, который принимает при терцентре, значит, для оздоровления подопечных представляются следующие медицинские услуги. Массаж, ЛФК, работают, значит, тренажеры, райдер, пешеходная дорожка, велотренажер, кардиостеп. Есть у нас также профилактор Иминова, «Шведская стенка». Значит, всего оздоровились в 2013 году 292 человека. Из них массаж получили 110 человек. При отделе адаптации к услугам подопечным предоставлены комнаты проведения досуга. Это библиотека, музыкальный салон, кабинет ароматерапии. Специалисты отделения обеспечивают пенсионеров состороннее общение с учетом наклонности и способностей каждого подопечного. Здесь работают клубы по интересам, которые посетили уже свыше 939 человек. Вот вчера состоялась очень интересная встреча наших подопечных в музее боевой славы при аграрном техникуме. Мы очень благодарны председателю общественной организации о взаимосотрудничестве. Наши подопечные очень довольны, как бы, и мне хочется, конечно, поблагодарить, когда вот Никулина что в принципе это как бы у нас э, в городе э, мы э, хочется подчеркнуть что мы работаем в тесном сотрудничестве именно и с общественной организацией значит с 1 сентября в центре работает прямая телефонная линия с каждый день ежедневно с 9 до 15 вы можете позвонить по телефону 26631 и 226666, это телефон директора. Значит, вас выслушают, запишут на все ваши вопросы, мы дадим ответ. Значит, хочется, конечно, еще раз остановиться на том, что именно с 2013 года у нас работает при отделе адаптации инновационный проект. Это заключено соглашение с отделом культуры города о а взаимосотрудничестве. И создан университет третьего века, поколение. Он открыт, работает этот факультет, основы компьютерной грамоты и мобильной связи. Значит, за период с января этого года по сегодняшний день уже получили сертификаты и люди, как говорится, отходили по 72 часа, это по 3 месяца они ходят на занятия бесплатно. Значит, по месту жительства мы определяем значит, пенсионеров, желающих обучаться компьютерной грамотности. Они обучаются с консультантами, библиотеками города, работают для этого для 4 библиотеки города. Поэтому с 1 октября мы возобновляем дальше учебу с университетом третьего века. Значит, и у нас уже создана подготовленная группа со 60 человек. И мы дальше будем, как говорится, продолжать обучение. Надеемся, что на следующий год мы, как говорится, пролонгируем договор, если будет востребованность наших пенсионеров города. Ну, что хотелось бы еще сказать? Становиться, конечно, мы сотрудничаем с другими благотворительными фондами, проходят у нас встречи интересные. И все это, конечно, очень приятно, когда мы все проходит активно, и когда мы приглашаем наших людей города, пенсионеров, и действительно, когда есть посещаемость. Поэтому я всех приглашаю, будем рады видеть, потому что как бы, летний сезон закончен, сейчас сентябрь месяц, сентябрь месяц, и первое, как говорится, октября день пожилого человека. Мы рады вас всех видеть у себя в гостях. Значит, хотелось бы еще немножко сказать, что Именно наш территориальный центр из четырех территориальных центров на Украине, значит, ему было позволено, как говорится, провести апробацию новых, новых державных стандартов социальных услуг. На 16 сентября мы подготовили свой проект, как мы его апробировали, подготовили и отправили в вышестоящую инстанцию. Мы думаем, что в ближайшее время именно по социальным услугам будут конкретные изменения в плане постановки кабинета министра и надеемся на более ну, улучшенные какие-то. Стандарты. Мне сейчас бы хотелось остановить еще одно чем, потому что как бы в нашем городе в последнее время есть такая информация. Люди очень часто звонят и задают нам такие тревожные вопросы. Значит, в плане того, что приходят с значит, к ним, представляясь социальными работниками и проводят опрос граждане, их проживания, с кем они проживают, в составе семьи проверяют их непосредственно домовые книжки, еще прочее, расписываются каких на каких-то местах, потом они знают и говорят, это от вас приходили или нет. Значит, мне хотелось бы именно на это конкретно заставить внимание, чтобы все-таки сейчас время такое тоже тревожное. И поэтому э, люди, которые к вам пришли, обратились и представили свои документы, если вы видите какие-то сомневаетесь в их каких-то, ну, на что-то вы заметили какие-то точности такие, возьмите, вы попросите телефон контактной организации, откуда они представились, перезвоните по этому телефону, уточните, действительно ли это социальные работники какой-то социальной сферы. Потому что не только с территориального центра приходят сейчас на обследование, социальные услуги оказывают и другие у нас организации. Есть и частные образом сейчас есть такие предприятия, которые также, как говорится, заключают договора непосредственно с людьми, хотят оказать услуги, и это дело неплохое, хорошее, но только, как говорится, вы должны знать, с кем вы конкретно переговорили, что вы решили. Потому что вот сегодня пришли ко мне, сказали, что есть такие звонки тревожные к нашим пенсионерам города. Представляются, звонят, к бабушке ему говорят, вот ваш сын попал в аварию. вы понимаете, вы должны срочно это представляется чуть ли не капитана милиции, вышлите деньги по такому-то контактному телефону. Просто немножко хочется предупредить, чтобы вы были очень внимательны и, как говорится, не шли на какие-то такие уловки. Также был случай в нашем городе по факту тому, чтобы бабушку, как говорится, сагитировали нашу подопечную. Она закупила медикаменты свыше 6 тысяч, а потом было уже более в таком нажиме предложено приобрести медикаменты на более высокую сумму. И, конечно, это все выводит из равновесия наших людей. И где они ищут защиты? Ну у кого? У нас, конечно, у те, которые сейчас работают, которые занимаются их защитой, мы стоим на их страже. Да, мы можем выслушать, мы можем, как говорится, уже сожалеть о происшедшем, а помочь уже потом реально ничем не можешь. Поэтому хочется просто предупредить. Будьте внимательны, не сильно доверчивы. Вот, Все-таки возьмите перезвоните. Если пришел, представьте социальной работе, перезвоните в нашу службу мы постараемся, как говорится, выяснить дальше, откуда был такой назвал, мы выяснили и успокоили, что действительно, да, пришел социальный работник, только не с нашей сферы, да, вот действительно был вопрос.